Путешествия не меняют людей. Они возвращают им самих себя где-то между аэропортами, морем, ночными дорогами и тем странным чувством, что ты снова дышишь. Вдруг исчезает шум внутреннего хаоса, и ты впервые за долгое время слышишь стук собственного сердца. Путешествие разрывает круг привычных мыслей, снимает с плеч чужие ожидания и стирает границы, которые ты сам себе рисовал годами. В другом городе ты вдруг понимаешь, что все, чего ты боялся на самом деле, живет только в твоей голове.